роль Патрушева зараз, яка в России? Поэтому это человек, который первый может осуществить такой официальный переворот. Мы в целом маем от від всех сегодня оккупированных территорий. Будет уже вестись переговорный процесс. Как он пойдет? А чи може це призвести до майдану, про який так багато зараз говорять в Україні? Ні, наоборот, вони ухвалюють. На... українці приціпляються. Ми дуже вдячні вам за те, що дивитесь наші відео. Щоб першими чути та бачити найактуальніші прогнози від наших гостей, не забудьте натиснути на дзвіночок. Таким чином ви не пропустите жодного нового випуску на нашому каналі. А ми матимемо змогу розвиватися та популяризувати україномовний контент. Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі. Поговор. З вами я, Альона Захарченко, та наша сьогоднішня гостя Марія Ланг. Пані Маріо, дуже рада вас бачити. Вітаю. Намасте. Намасте. А записуємо ми це інтерв'ю 14 травня, і знаємо, що нещодавно зовсім відбулися деякі перестановки у владі РФ, точніше у керівництві, деякі кадрові зміни відбулися. Давайте розберемося для чого вони і що тепер чекати від ворога, чи будуть якийсь суттєвий вплив на те, що відбувається надалі через ці зміни. В РФ окончательно сформировалось два клана, которые борются за власть. Причем два этих клана достаточно могущественные, и никто от власти отказываться не собирается. Причем один из этих кланов курирует два человека. Это пара. Пара, пара чаще всего в раскладах выпадает все-таки мужчина и женщина. Ну, может быть, в чем-то я ошибаюсь, если это два мужчины. Но в любом случае пара, она существует и как бы из, в тени, которая, скажем, прибирает часть власти в России к своим рукам. И вторая половина то есть, если мы можем взять ситуацию, которая произошла в Шойгу смена его, на самом деле для него это повышение, для него это укрепление его власти, потому что у этого человека уже давно сформирована своя личная армия, и может быть даже не одна то есть, такое ЧВК этот человек накопил достаточно много оружия. То есть этот человек по факту использовал войну, чтобы сделать себя достаточно могущественным и обладающим военным потенциалом и всем остальным ресурсами. Поэтому это человек, который первый может осуществить такой официальный переворот в России. Это Шойгу. И сейчас он стал как бы в сфере безопасности и вы знаете, кто осуществлял все перевороты в России, да? Это же осуществляло всегда, как раньше говорили, там, КГБ, или же это, так сказать, разведка тайная, то есть это не осуществлялось другими людьми. И то, что он стал на этот пост, это как раз говорится о том, что идет речь о скором перевороте уже таком, когда официально будет объявлено, что смена власти там, Путина и так далее произойдет. Вот. То есть Шойгу к этому готовится, и он уже достаточно плотно и хорошо подготовлен. Тот человек, который сейчас стал министром обороны, это полностью управляемый человек, он никаких самостоятельных решений не принимает и им руководят. Заручена людина просто. Да. Роль Патрушева зараз, яка в России? Его роль сейчас очень сильно урезали. Он в какой-то степени лишается своих или активов, или своих ресурсов, своего влияния. То есть у него выпадает энергия пракрити в перевернутом положении. То есть он как бы обесточивается. Его, возможно, лишают людей, возможно, его лишают наработанных схем, связей, по которым к нему текла эта энергия, деньги, например, или по которые, связи, по которым он осуществлял там свои действия, руководство и так далее. То есть он остается, но он остается в какой-то степени, как говорят, перекрыли кислород. От Патрушеву сейчас перекрили кислород чи можемо ми розраховувати на те, що зараз ця зміна влади вона все ж таки, як ви сказали, так вона готує до певного перевороту на Росії, і це буде першочерговою задачою їхньою. А вже військові дії в Україні це вже стане другорядним для них чи не. Зовсім? Вы знаете, если посмотреть так дальновидно, то вообще у меня такое ощущение, что вся эта война и была задумана ради того, чтобы что-то произошло в первую очередь в России. Потому что именно с помощью этой войны они смогли сделать с частной армией, накопить военный потенциал и, в общем-то, говоря, усилить свое влияние, мощь, власть в стране. И сейчас сама тема войны, она вообще отошла на второй план в России. Война, она как идет, там так и идет. У них сейчас задача удержать власть внутри страны. И для них эта задача не такая уже легкая и простая, поскольку силы столкнулись крепкие с обеих сторон. И теперь мы будем наблюдать, какая из сил выиграет в этой битве решающей и последней. И в любом случае итог будет такой, что Россия начнет терять, терять свои территории, Опять-таки, это будет еще одной возможностью для того, чтобы какая-то из этих группировок вла власти удержалась, и придется от чего-то отказаться, от каких-то территорий, от э, областей и так далее. То есть сейчас, после июня месяца, это все начнется после июня месяца, после того, как в июне будут подписаны в Швейцарии определенные документы, это запустит процесс изменений очень серьезных внутри власти российской. То есть мы можем рассчитывать, что после саммита мира будут какие-то глобальные изменения для Украины и вообще ситуацию, которая бывает сейчас? Да, будут очень глобальные изменения, и, может быть, не всем эти изменения понравятся, и в том числе украинской власти они не сильно понравятся, и людям, поскольку придется Украине Остановиться на том, что есть, не, не, не будем мы сейчас вести войну, как говорится, до последнего украинца, потому что эта война уже превращается в бессмысленность полную. То есть захватили село, отбили село, захватили село, отбили село, а сколько людей там полегло, сколько у нас ресурс не такой человеческий огромный, как в России. Мы теряем лучших уже людей, которые могли бы в мирное время чем-то заниматься. Да, вы видите, сколько погибло людей которые в мирной жизни из себя представляли выдающихся личностей, или у них были бизнесы, или они были преподавателями, или они что-то делали важное. Мы теряем просто огромный человеческий ресурс, кто будет дальше жить в этой стране, кто будет дальше что-то делать. Поэтому сейчас мы уже зашли в бессмысленный тупик и чтобы это не растянулось уже на десятилетия, вот это тени толка, отошли, подошли, отбили, забрали, и обстрелы постоянные, то надо принимать какие-то серьезные действия. И потом Америка уже прогнозирует следующую войну, которая начнется очень скоро, она начнется на территории Китая и Тайваня, потому что Китай... И Америка не хочет вести две войны. То есть достаточно сейчас уже Израиль, Украина, Иран, то есть еще какой-то серьезный военный конфликт, это уже будет как бы слишком, и Америка тоже не хочет терять свое влияние. Поэтому сейчас будут предприняты очень кардинальные меры, и шаги нашими западными партнерами, потому что привести ситуацию к переговорному процессу и к остановке военных действий. Так, ви сказали про те, що доведеться пожертвувати Україні багато чим. Тобто, ми взагалі маємо відмовитись від всіх сьогодні окупованих територій. Чи все ж таки мова йде про давно окуповані, як ми говорили з вами раніше? Це Донецька, Луганська, Крим, Крим все таки є великі шанси. Крим, Херсонську область повернути обратно і це буде осуществлятися буквально вже зовсім скоро. Что касается других областей, тут, тут будет уже вестись переговорный процесс. Как он пойдет? Запорізька область теж під питаннями може лишатися надалі. Дальше... Да, она под вопросом, и это будет разыграна карта в переговорах. Ми зараз бачимо активні наступальні дії з боку РФ. Чи планують партнери зупинити ці наступи, чи допоможуть вони Україні зупинити їх? Неоднократно розклад показувала тому, що все таки в Україну зайдуть войска. Це може бути як і Франція, так і скандинавські страни, наприклад. Швеция, Эстония, то есть это страны, которые действительно могут своим контингентом войти на территорию Украины. И если не напрямую участвовать в военных действиях, то какую-то часть территории взять под свою защиту. Это очень вероятно, и это, скорее всего, произойдет буквально вот конец мая, июнь, э, какая-то из стран может перейти к этим решительным действиям. То есть это, это, действительно произойдет. Теперь касательно ответа на ваш вопрос, что вы меня спросили? А, так, чи наступальні дії вдасться зупинити, что помогут партнеры зупинити цей наступ і зупинити окупацію? В первую очередь, они сыграют свою роль на Харьковском направлении. Да. Харьковское направление будет спасено с помощью западных партнеров. Но опять-таки, тут речь идет о. О... не только о военном присутствии или военной помощи. Тут речь все-таки идет о переговорах, когда человеку... человека ставят в ситуацию выбора без выбора, да, то есть то, что какую-то схему придумали уже американцы, придумали, может быть, сообща там, с другими странами, в какую позу поставить Россию, чтобы она согласилась. Але тут, знаєте, зразу питання, тому що ми знаємо, що таке домовлятися з Росією. Ніколи вони ще не дотримувались жодних до підписаних ними вже домовленостей. Чи це може завершитись тим, що просто це буде тимчасова заморозка, а потім з новою силою вони підуть в атаку? Ну, безусловно, це тимчасова заморозка. Це не можна розсматриватись як окончательна. Окончательную победу или окончание войны. Но нам эта передышка крайне нужна. Поэтому надо не думать и бояться того, что они ее как-то используют. Нам нужно самим в первую очередь ее использовать грамотно. Давайте також подивимось. Ви зараз сказали про Харків, що Харківські наступи таки будуть зупинені, щодо інших областей. Нас зараз чекає масована окупація. Да, зараз буде наступлення на Сумської область, и возможно окупація нескольких населених пунктів, которая может можуть попліч гибель людей. Тому Сумська область зараз під опасностью. Що стосується Донецької області, чи ворог продовжує окупувати, окуповувати наші території? большому сожалению, на Донецком направлении будет применено тоже какое-то оружие очень поражающего действия, которое может привести к массовой гибели людей и того, что населенный пункт просто станет невозможно удерживать. То есть они вот эту акцию они хотят провести на Сумском направлении, по всей видимости, на Донецком тоже. То есть применение запрещенного оружия, которое ведет к массовой гибели людей, после которой просто они входят в город, скажем так. Какие планы что до Херсонской области и Херсона? Херсонская область сейчас активно будет э, снабжена необходимым всем э, для того, чтобы там осуществлять не только оборону, но и осуществлять наступление. Поэтому касательно Херсонской области все будет хорошо. Чи є зараз, а давайте все ж таки ще глянемо і Запоріжжя? Теж ви сказали, що є ризик того, що не повернеться Запоріжжя так швидко, як того хотілося б, а чи будуть нові окупації у цьому напрямку? На запроштому направленні нас ждут, нас ждут патірі. Потери могут быть связаны с тем, что мы потеряем какой-то населенный пункт. Это может быть. Но это не критично. Это не то, что, понимаете, это вот в том-то и есть бессмысленность войны, что люди гибнут с обеих сторон, но при завоевании еще какого-то населенного пункта небольшого общая ситуация на фронте не меняется. Ні в сторону нічєї побіди. Це просто перемалування людей, перемалування ресурсів, техніки і так далі. Зараз також знову активно почали говорити про загрозу зі сторони Білорусі і ймовірний наступ на Чернігівщину. Давайте подивимось, чи дійсно є такий ризик. Черниговщина под хорошей защитой, потому что Черниговщина сопряжена с киевским направлением, и там сейчас очень хорошо все выстроено. Ждет это направление смена руководства власти областной или военной, то есть там будут изменения. Но в целом это направление очень хорошо укреплено. Вы сказали про то, что партнеры и изупинить наступ. Ну ясно, що зупинить все ж таки першочергову ЗСУ, але якусь допомогу від партнерів ми отримуємо для того, щоб зупинити наступ на Харківщину щодо інших а, територій, які ми зараз з вами обговорили, чи теж десь на якихось з них буде зупинені наступальні операції. На самом деле, действительно, на Сумщине ситуация может возникнуть еще более тяжелая, чем на Харьковском направлении. Остановка будет очень весомая с помощью западных партнеров. Это Харьковское направление и Запорожское. Что касается Сумского направления, тут, тут будут... Там очень много предателей. Очень много предателей и очень сложно. Поэтому тому ми можемо удар на Сумську область до кінця маю. Знаємо, що сьогодні свій візит наніс до України а, держсекретар США Блінкен. Давайте розберемося, яка мета його приїзду, які зміни слід чекати після цього візиту. первая мета – это, конечно же, разговоры, переговоры. То есть то, что подготавливает Америка, то, что Америка подготавливает к июню месяцу вступление в переговорный процесс – но это крайне тяжело идет с украинской властью, крайне тяжело. Обе стороны недовольны друг другом, они не могут Разные ментальности, разные взгляды. Многим в Украине война выгодна, и многие политики пиарятся на войне и не хотят идти на разумные предложения западных партнеров. Поэтому его сегодняшний визит, ну скажем так, он успешен или нет? Он не успешен. Он не успешен, тем... и более того, мне когда-то на Блинкина выпадал очень плохой расклад, что у него могут быть проблемы со здоровьем. То есть это может быть после этого визита он может приболеть даже очень сильно. Вот. То есть на самом деле ну, нет взаимопонимания. То есть каким-то образом это все будет происходить дальше, но пока что они не находят общего языка в той степени, в которой оно должно было бы быть, учитывая, что мы партнеры. Но после его визита произойдут очередные потери, в правительстве Украины. То есть опять будут изменения, опять будут снятия с постов, опять будет... И опять-таки, в принципе, до конца мая, то, что я и говорила, наш президент должен поменять свой статус, и будет смена премьер-министра, и будет смена кабинета вообще министров, или же там, Верховной ради. То есть будут очень серьезные изменения во владе Украины, которые развернутся с конца мая и весь июнь. Це будуть зміни до кращого для України? Для України до кращого, але це буде зв'язано з великими, дуже конфліктами внутрішніми і з конфліктами з партнерами. Тобто партнери не ухвалюють це рішення щодо змін таких глобальних зараз в Україні? Ні, наоборот, вони ухвалюють, українці запритіпляються. Понятно. А может это привести до Майдану, про котором так много зараз говорят? Ну вот буквально сегодня в одной из передач я смотрела, что все-таки не сходит опасность. Пока что теракта в Киеве я не вижу, но я вижу, что может быть выступление с решительными требованиями какого-то лица, то есть с захватом какого-то здания важного, с разрушениями, со стрельбой, с столкновением с э, военными, то есть может выдвинуться какая-то группировка или какой-то лидер, который потом создаст свою партию. То есть что-то что такое готовится. И это, может, и это скорее всего, осуществится вот конец мая, начало июня. Что ж, надеюсь, что мы до этого будем готовы и удастся остановить, возможно, все последствия подобного. Що ж, дуже вдячна вам, пані Марію, за ці відповіді за наше сьогоднішнє інтерв'ю, за чітке розуміння того, що власне відбуватиметься найближчим часом. Звісно, хочеться вірити у те, що. Те все хороше, про що ми говорили сьогодні, здійсниться якомога швидше, а погане вдасться уникнути. Будемо і надалі переглядати деякі з цих питань. Ну а у вас, любі глядачі, є можливість задавати свої запитання, ви це можете зробити просто під відео у коментарях. І радо будемо відповідати на них у наступних наших ефірах. Також будемо раді вашим вподобайкам, вашим реакціям, вашій підписці. Підписуйтесь. Також на Ютуб канал нашої гості. Підписуйтесь до телеграм-каналу. Ну і найголовніше мирного усім дня! Бережіть себе. До побачення! Дякую, що дивитесь наші відео. Ставте ваші вподобайки та залишайте будь-який коментар. Це дуже допоможе потрапити цьому відео в рекомендації і дасть змогу покращувати наш контент. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу АстроНюз Україна, щоб бути в курсі всіх новин і анонсів. Дякуємо вам за вашу активну участь і підтримку. Разом ми можемо зробити наш канал ще кращим.